Всем привет! Сегодня с вами опять же я, Демзи Юлиус. И я посмотрела, какая активность была у меня сейчас на канале, когда я час назад выпустил видео про топ-1. 15 подписчиков за час, это очень неплохо. И именно для вас я сделаю второе видео за день. Сейчас мы будем играть в охоту 24/7. Я вам там покажу некоторые места, где можно спрятаться. И покажу места, где прятаются игроки, которые играют за предметы. Давайте же начнем. Так, надо комплект изменить. Это я здесь выполняю задание. Хотя нет, надо нам лучше четвертую. Так, у нее есть. Так, ничего не буду возьму. Просто буду. Давайте начнем. Я понял, в чем моя проблема с звуком была. У меня просто очень большой звук был в самой игре. И так что мне пришлось выключить вообще звук. Дильшат. Хорошо. Ладно, давайте, немедленно начинаем. У нас карта стендов. Так. Мы будем играть. Здесь я особо не знаю мест, на которых можно хорошо спрятаться. Есть одни, конечно, но они, наверное, глупые наоборот. Нужно начинаем. Так, выходим. Так. Никуда спрятаться можно. Давайте эксперимент проведем. Заметят ли меня игроки? Вот так вот спрятаюсь. И будем ждать, пока кто-нибудь придет. Никого пока что не видно. Даже шагов на карте не показывается. Никого нету, скучно же. А тем временем нашли уже 3 человека, точнее Прокса. Страшно. Очень страшно. Не успел. Блин. Почему я не успел? Нечестно.
Кстати, он рядом очень. Молодец, нашел. К сожалению, но мы проиграли в первом раунде. И будем искать. Ладно. Пока время придет, уже столько лет пройдет. Присоединитесь, когда оно пройдет. Итак, вот у нас уже время пошло. Мы начинаем игру. И искать. Кстати, есть неплохое местечко. Есть. Так. Пока что никого не вижу. Где все остальные? Куда же они делись? Да где они? Есть один. Я тебя убил. Так, нету. Ну, бочка здесь была. Так. Куда же вы спрятались? Есть. Все, мы победили. Я номер один, потому что я самый крутой. Вот и прошла первая игра на карте стендов. Подожди. Не игнорировать. Сколько у меня? Солдат сколько? 6000. Нифига себе. Нормально. Подкрепление. Help. 5000. Нормально. 5000. Так, ну у нас остался достаточно немного. Еще несколько штук мы сможем открыть Николая Белинского. В магазине у нас ничего нового нету. Когда игра начнется. Так, вот игра началась. И мы будем играть первыми за охотниками. Ждем время. Вот и проходит наше время, и мы начинаем играть. Идем мы сразу сюда. Вот первое место, куда могут спрятаться игроки. Кидаем гранату. Ждем. Не положится. Так, теперь
И мне кажется, что это ты. Вот. Ты? Нет? Ты что, серьезно? Куда ты, кастрюля, убежал? Кастрюля! А второе место, куда могут прятаться игроки, в этот дом. Потому что здесь есть такой выступ, куда можно прыгнуть и там сидеть, смотреть. Вот сюда. Да ё-моё, что это за день? Так, я тебя видела, я тебя видела, я тебя видела, я тебя видела. Короче, вот выступ сюда. Прыгает игрок вот сюда. И сидит вот здесь. Так, у нас остался последний человек. Куда же он мог прятаться? Подносы? Нет. Ваза? Куда он спрятался? Есть одна мысль. Да куда он спрятался? Алло, мусорка, скажи мне. Куда? Куда он так мог спрятаться? Я полкарты уже обстрелял. Куда он спрятался? Куда он спрятался? Алло. Так, играем за коробочку. Сейчас я вам покажу одно местечко, где можно здесь и спрятать. Все. Смотрите, давайте я вам покажу первое место. Первое место находится на высотке. Вот на этой высотке. Мы идем сюда, идем. Поднимаемся по лестнице, на которой мы не поднимемся. Ну ладно. Короче, идем сюда, потом прыгаем на этот бортик. Прыгаем. Не так. Сейчас, подожди. Прыгаем на бортик, потом сюда и останавливаемся. Все, и таким образом мы в воздухе. И очень многие игроки просто не замечают это место. Вот это первое место, пусть вот здесь патрулем игроков, а сами свалим сюда. Второе место очень эффективное, потому что игроки ищут где-то вон там, а вы спрячетесь в самом их спавн. Это будет очень хитрый ход. Идем сюда, поднимаемся по лестнице, оставляем, не, приманку не буду. Прыгаем на бортик, сюда, ой, неправильно, да, сваливаем. Попытка номер 2. Прыгаем опять на бортик, потом сюда и останавливаемся. Можно чуть ниже спуститься. Вот так. И здесь можно ждать. Давайте подождем, пока какой-нибудь игрок подойдет сюда. Только что здесь был игрок. Это было очень опасно. Сейчас, по-моему, нет.
3, 2, 1. Все, это победа. Это победа. Есть. Мы победили. Вот такие 2 нычки я вам показала. Можете ими пользоваться на здоровье. Вас не забанят. Это не читы. И мы скоро поднимем 51 уровень. Так, нас приглашайтесь. Но мы идем на другую карту. Следующая карта, на которой я вам покажу нычку, рейд. Да, это особняк громадный. Вот он и сам. О, какой-то новый скин. Я его не видел. Так, смотрите, мы начинаем играть. Давайте залазим. Так, сменяем. Отлично, резиночка. Это просто божественно. Она маленькая. Вот смотрите, прыгаем за телек. Вот, сюда. Прыгаем за телек. Здесь невидимая текстурка. Мы прыгаем вверх. Прыгаем вверх. Зависаем. Мы за телеком. Это очень хорошая нычка, где можно спрятаться. И в многих случаях есть очень большой процент, что вас не заметят. Это очень крутая нычка. Вставляем здесь приманку. И сами проходим. Следующая нычка в этом кустике. Здесь очень много травы. И кустик очень хорошо Так. Мне пишет просто вот это. Димец, это моя точка. Ну ладно, не смотрим, это моя точка. Я первый сюда прибежал. И вообще я снимаю видео, понял? Вали, да, правильно. Нычка в этом кустике. Оставляем приманку и сваливаем. А следующая нычка находится в бассейне. Мы идем сюда. Ой, там охотник, это опасно. Я лучше вылазить не буду. Там 2 охотника. Страшно. Ой, опасно как. Тихо. Он меня потерял. Он меня потерял. Изи победа. Обвел. Просто круто маневрировал. Ждем время. Итак, у нас выходит время, и мы можем идти искать. Так, первое место, куда могут прятаться игроки, это на своем спавне. Очень многие игроки прячутся на спавне.
наша нычка не поет. Это хорошо. Но ей может быть яркий. Это почему-то. Так, ну тогда... Разве лавочка так стоит? Не знаю. Так, я думаю, то, что где-то вон там должен быть точный игрок. Так, ты нет, ты нет. Ты. Две коробки, странно. Может ты? А, ты игрок? Нет? Ну ладно. Так, это ты? Ты игрок? Тысяч. Нет. Странно очень. Ну ладно, тогда будем закидывать гранметки. Так, ждем. Ни в кого, серьезно. Какие же вы везучие, ужас. Где вы? У вас... Что это, гранат? Гранат. Куда же вы могли спрятаться, ужас? Может, ты мешок, нет? Может... Нет? Может, здесь, нет? Куда-нибудь. Куда они спрятались? Алло. Точно, точно. Бассейн. Точняк. Ой, как же я мог забыть, а? В басике точно, в басике. Так, нету почему-то. А куда они спрятались? Алло, это так нечестно играть. Может, он на небе кто-то нет? Я не понимаю, честно. Куда они могли спрятаться? Блин, мы проиграли. Ну что ж, ребят, я вам показал нычки, куда прятаются, очень часто прятаются игроки, и нычки, куда вы можете спрятаться. Мы подняли 51 уровень, 24 уровень на этом оружке HD 40. Так, давайте мы, наверное, сюда, откройте. И получаем скин ящик с боеприпасами. Ну что ж, ребятки, у вас на экранах был DMZ Юриус и Call of Duty Mobile и режим охота 24/7. Если у меня будет время, я запилю еще 3-й видос, где мы будем снайперить. Будем играть только в режим только снайпер. Только снайпер. Гениально! Ну ладно, короче, будем играть в режим только снайпера. И да, не забывайте подписаться, поставить колокольчик, поставить лайк и написать коммент, кто не хочет завтра в школу. Жаль.